Миша? Миша? Сладкий мальчик. Будь здоров. Миша? Такой хороший. Мишенька. Да? Миша? Зая моя. А? Дим, Симус, как прошли каникулы? Нормально. Миша мой мальчик красивый. Мама не хотела отпускать меня в этом году. Нам сегодня 11 дней. Вот мы какие. Тебе много писали, Да. я там был Гарри 11 дней, Миша. Тогда и дальше читай 11 дней. Не смей так говорить о моей матери. А ты не смей называть меня лжецом. Что происходит? Он с ума сошел, вот что. 11. Большой мальчик. Да, верю. Да? Большой У мальчик. кого еще есть вопросы к Гарри? Хороший большой мальчик. Вырос? Да? Уже вырос?